Всем привет! Сегодня я снова на такой проекте. Так вот, плюс 45. Жарко дуже. Но требовалось треба выполнять. Второй ВДУ на 1200 Вт. от фирмы Emsos. Моделька XF19 FED. Гидравлика Tector. 180 роторы. Алюминиевая рама. Покрышка КСТ. Подвійний обод посилений на фетбайке. Вилочка також алюмінієва, також передній ротор 180, також гідравліка. Ручку газа встановили половинчного типу з ключом замикання. Швидкість розвиває до 50 км. Моя вага 135 км. Мы ми не встановлюємо, Педали в комплекте. Вот, сейчас тоже будут -то е педали, е педали. Передняя колеса. Развертается все в наявности. Такий полер, зараз хаки дуже спросом пользуется. Всем гарного дня. До